в основании веры христианской лежит смерть и воскресение Иисуса Христа. Основание веры, нашей веры, христианской, как мы называем ее, лежит в смерти и воскресении Христа. И вы знаете, когда мы говорим о смерти Христа, удивительно, что сегодня церковь разделилась на две части. Одни верующие, они верят в смерть Иисуса Христа. И с чем мы можем отождествить смерть? Смерть, не думайте сейчас духовно, с чем вы можете смерть? Первое, что для меня смерть, это болезни. Так ведь? Смерть – это болезнь, потому что любая болезнь, она ведет вас к смерти. Любая болезнь, она уничтожает вашу иммунную систему. Любая болезнь подрывает и сокращает время земной жизни здесь, на земле. Болезнь – это начинающаяся смерть. Поэтому что мы говорим о смерти? Какое тождество смерти? Это болезнь, это страдание, это муки, это боль, это несчастье. Так ведь? Так вот, когда некоторые верующие, есть группа людей, верующих в теле Иисуса Христа, которые верят в смерть. Они верят в гонение за Христа, они верят в болезни, что это нормально, они верят в страдания, они верят в боль, они верят в суды, они верят во все вот эти все вещи. То есть они верят в смерть Иисуса Христа. Понимаете? Другая категория верующих верят в воскресение. Что такое воскресение из мертвых? Радость, победа, жизнь, торжество, здоровье. Аллилуйя! И другая категория верующих в теле Иисуса Христа верит в эту часть. То есть одна часть верующих в теле Иисуса Христа верят в смерть Иисуса Христа. И это правда, это истина. Вторая часть верит в воскресение. Но я скажу вам, друзья, во что нам нужно верить. Нам нужно верить и в смерть Христа, и в воскресение Христа. Друзья, послушайте, мы живем в этой жизни. Будут ли страдания за Христа? Будут. Будут ли атаки дьявола на ваше физическое тело? Будут. Будем ли мы страдать? Будем страдать. Будем ли мы испытывать какой-то недостаток? Будем испытывать какой-то недостаток. Обязательно вся наша жизнь здесь на земле, я скажу вам, есть определенная роль страданий в этой жизни. Так ведь? Когда мы теряем близких людей, это страдание. Когда болеют близкие люди, это страдание, это боль, горе, несчастье. Так ведь или нет? Вы понимаете? Но, друзья, при всем том, что мы можем переживать, у нас есть надежда и вера на победу, на власть и силу Божью, которой мы можем преодолеть это все. Поэтому у нас должно быть то есть у нас должна быть вера не только в смерти Иисуса Христа, но и в воскресении Иисуса Христа. И это есть послание креста. Вы видели людей, категорию верующих, которые верят в смерть Христа? Болезни – это от Бога, суды – это от Бога, страдания – это от Бога, война в Украине – это от Бога, это то, другое, все от Бога. Я до сих пор вижу таких и встречаю таких людей. Другая – это крайность. Другая крайность – все хорошо, все счастливы. Мы не должны страдать, мы искуплены от этого, мы аллилуйя, мы должны верить, мы должны провозглашать. И это тоже крайность. Вы здесь со мной? Поэтому, друзья, перечитайте еще послание евреям, 11 главу. Что такое настоящая вера?
Это воскрешение мертвых, это укрепление на войне, это исцеление больных, это действительно процветание и преуспевание, но также гонение, страдание, мучение, гонение за веру, смерть, унижение. И все это говорится о вере в Бога. Аминь. То есть, и мне нравится вот это настоящее Евангелие. Настоящее Евангелие. Но, друзья, Иисус однажды сказал, Евангелие Иоанна, 11 глава, 25-26 стих. Он сказал это Марфе. Помните, когда он шел воскресить Лазаря, и Марфа встретила его, и он сказал, воскреснет брат твой. Там позже. Он говорит, да, я знаю, воскреснет в воскресенье мертвых. Он говорит, нет, ты не поняла меня. Я есть воскресение и жизнь. Верующий в меня, если и умрет, как много мы думаем о воскресении мертвых. И как много думаем мы о том, как бы нам прожить эту жизнь без страданий на этой земле. Как много мы думаем о жизни вечной, и как много мы думаем о земной жизни. Вы можете сами себе дать ответ. Вы больше небесные или земные? Мы больше небесные или земные? Иисус говорил, «Я есть воскресение и жизнь. Верующий в Меня, если и умрет, он оживет. И всякий живущий и верующий в Меня не умрет вовек». Апостолы проповедовали о вечной жизни и воскресении из мертвых. Деяния, 24 глава, 15-16 стих, когда апостол Павел стоял перед царем Агриппой, когда он стоял перед римским правителем, он заявил такие вещи. «Имею надежду на Бога, что будет воскресение мертвых, праведных и неправедных». И следующий стих. «Поэтому и сам подвязаюсь всегда иметь непорочную совесть пред Богом и людьми». Друзья, услышьте меня, нам нужно вернуть откровение в церковь о воскресении мертвых, о вечной жизни. Послушайте, если не будет этого откровения, переживания, все наши проповеди о святости, они просто сведутся с нулю. Мы все будем соглашаться с кафедрой, то, что говорится на кафедре о святости, но идти потом сплетничать, грешить, наветы делать какие-то, жить двойными стандартами, не понимая, что это порочная совесть. Что это отсутствие страха Божьего, что на самом деле я не движим вечностью, если я позволяю себе поступать так. Вы понимаете? Мы можем соглашаться с любой проповедью о святости, о страхе Божьем, но жить, знаете, одно дело, когда ты соглашаешься с истиной Божией, другое дело, когда на земном уровне ты сталкиваешься в конфликтной ситуации с человеком. И вдруг твое эго, твоя гордость полностью попирает все то, с чем ты соглашался в воскресенье, когда проповедовал с кафедры. Вы понимаете, да? Я говорю вам, друзья, если мы внутри не живем небесами, то мы можем просто быть религиозными людьми. Апостол Павел говорит, я имею надежду на Бога, что будет воскресение мертвых, праведных и неправедных. Поэтому я и сам стараюсь, я борюсь, я сражаюсь всегда иметь непорочную совесть. Перед кем? Перед Богом и
Услышь, последнее скажите, перед кем? Еще раз скажите. Непорочную совесть перед людьми. Вы слышите? Потому что так много духовных. Я с Богом все порешал. А как с людьми? А как с людьми? Ты порешал во взаимоотношениях с людьми? Ты решил все с людьми, так как говорит Слово Божье? Или ты затаил зависть, горечь, непрощение, обиду? Ты затаил это все, но это же порочная совесть, которая не приведет тебя на небеса. С Богом я решил, с Богом я покаялся. Послушай, реши вопрос с людьми. Апостол Иоанн говорит, вы говорите, что любите Бога, а брата ненавидите. Да вы лжете вообще-то. Вы Бога не любите. Если у вас есть какие-то вещи, вы идете в храм, чтобы принести жертву Богу, поклониться Ему, но что-то брат имеет против вас, Бог не примет ваши жертвы. Как вам такое? Вы читали это слова Иисуса Христа, Нагорная проповедь? Если ты бьешь в храм и приносишь жертву, но твой брат имеет что-то против тебя, или ты имеешь против брата, оставь свою жертву, оставь свое поклонение Богу, иди примирись с братом. Все сводится на ноль, вся наша духовность, все наше поклонение, все жертвоприношение сводится на ноль. Вы представляете, да? Как мы вообще относимся к тому, что говорил Иисус Христос? Я с Богом порешал. Господь, прости меня за то, что я обидел этого брата. Прости за то, что я плохо сказал об этом брате. Прости за то, что я завидовал этому брату. Реши вопрос с братом. Ты решил вопрос с Богом? Бог говорит, а теперь пойди, реши вопрос с братом. Все, что ты говорил, все, что ты сплетничал, все, что ты бросал тень, все, что ты говорил за его спиной, пойди и попроси у него прощения. Я скажу, нам не достает этого. Я знаю, что многие говорят за моей спиной, но не все приходят и говорят, прости меня, я говорил плохо за твоей спиной о тебе, другим людям. Вам нужно примириться не только с Богом, но с тем, о котором вы говорили плохо. Мы никогда не думали об этом. Мы думали, достаточно поговорить с Богом. Что говорит Иисус? Ты идешь поклониться Богу, принести жертву? Но если брат или сестра имеет что-то. Когда вы в последний раз что-то плохое говорили о своих братьях и сестрах? С другими людьми, не в их присутствии. Это новый уровень, друзья, святости. Это новый уровень святости. Когда вы в последний раз плохо говорили... Буквально перед служением. А ты слышала, вот этот брат так поступил. Ты представляешь? Вам нужно попросить прощения у Бога, попросить прощения у того, с кем вы говорили, и пойти. Это то, чего нам никогда не хватает. А как вы думаете, Бог слышал ваши разговоры? Брат не слышал. Сестра не слышала, о ком вы говорили. Но знаете, у меня для вас сюрприз. Бог слышал. И как вы думаете, он ставит отметку 12, и он говорит, следующая молитва, извини, я не буду отвечать на нее.
я не буду слышать тебя. Вы со мной? Мы когда-нибудь задумывались об этом? Я что-то пошел в эту тему. Имею надежду на Бога, что будет воскресение праведных и неправедных. Поэтому я сам стараюсь. Я подвязаюсь, потому что слово «подвязаться» – это активная форма борьбы, противостояния, сражения не на жизнь, а на смерть. Говорит, я сам подвязаюсь, чтобы мне иметь непорочную, незапятнанную совесть перед Богом и перед людьми. Живите с этим. Евангелие Иоанна, 5 глава, 24 стих. «Истинно, истинно говорю вам, слушающий Слово Мое», а я вам сейчас сказал Слово Иисуса Христа, «и верующий в пославшего Меня имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь». Слушающий Слово Христа и верующий в Бога Отца имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. Вы вообще верите, что будет суд? Это для грешников. Библия говорит, что суд начнется не с грешников, а с Дома Божьего начнется. И апостол Павел говорит, что мы все предстанем перед Богом и будем давать отчет за все дела, за все слова, которые мы говорили здесь на земле. Мы будем перед Богом давать отчет. Как бы не было такого конфуза, когда мы станем перед Господом, Он говорит, и Он нам покажет просто ситуации, как ты или я, мы сплетничаем, говорим плохо, судим о других людях. Как это будет вообще выглядеть? И что я буду ощущать? Что ты будешь ощущать, когда перед Христом мы будем стоять, спасенные как бы из огня, возможно, потому что все думают, все, мы венцы получим. Друзья, непорочная совесть перед Богом и перед людьми. И мы будем давать отчет за все дела, которые мы делали здесь на земле. И там написано, хорошие или плохие. То есть за плохие, не только за хорошие мы будем давать отчет, но там написано, за какие дела мы будем еще давать отчет. За плохие. Хочется, чтобы перед тем, как попасть туда, ничего плохого за мной не было. Как Иисус. Помните, вот идет дьявол, но во мне не имеет ничего. Евангелие Иоанна, 5 глава. Аллилуйя. Так нерадостная у меня проповедь получается. Такая вообще, хотел просто о вечности поговорить. А получается вообще как-то надо к покаянию всех призывать. 5 глава. Знаете, почему я говорю об этом? Потому что я верю, что Иисус грядет. Я верю, что Иисус грядет. Иисус грядет. Он идет. Он идет. И, возможно, мы увидим Его. Мы думаем, да, это еще вилами по воде.
Друзья, Иисус грядет. Двадцать 28-29 стих. 28-29 стих. «Не дивитесь этому, ибо наступает время, в которое все, находящиеся в гробах, услышат голос Сына Божьего, и выйдут, творившие добро, в воскресение жизни, а делавшие зло в воскресение осуждения». Друзья, братья, сестры, исповедующие Христа, называющие себя христианами, мы вообще верим в воскресение мертвых? Как много из нас мы верим в воскресение мертвых? Задумайтесь над этим вопросом. Вы верите в вечную жизнь? Продиктована ли наша земная жизнь желанием, стремлением разделить вечность со Христом и с Отцом? Движима ли наша земная жизнь вечностью?